vision of America, one without the gun, where the flag can freely fly. Я не хотел, чтобы он грустил. Я здесь для того, чтобы любить Итана и радовать его. Я думаю, что я готов. Это была одна из моих лучших жизней. Эту жизнь я провел без Си-Джей. Что поделать? Мне что, идти домой пешком? Это как-то нечестно. That's another place in time where I used to go to drive-ins and listen to the blues.